недоделано и разорвано, и как будто бы вроде поровну, и не должен комок быть в горле, но я себя ощущаю сломленной. Раньше тешились мы надеждами, что, возможно, мы станем прежними и с разорванными одеждами, снова страстные мы и нежные. И вернутся те чувства жгучие, что при каждом удобном случае телефоны в режиме беззвучны и друг другом до боли замучены. И сейчас до боли, теперь другое. Мы любовь проводили под музыку стоя. Чтоб забыться, мы оба глушили спиртное, и я просила оставить меня в покое. Допросилась, оставил. И что теперь? Что осталось от резких моих манер? Каждый раз открываю с надеждой дверь. Это осень виновна, сезон потерь.